Хочу прочитать вам стихотворение, которое называется «К родным побережьям». Оно посвящается ностальгии по Одессе. Одесса, к тебе возвращаться хочу, не понять киевлянину и москвичу этой тяги к родным побережьям. Образ чей храню в памяти нежно. Все стихи и мечты посвящаю тебе. Мама, ты богачам, лихачам, голодьбе. Всех ты примешь и всех обогреешь. Этот навык подарен тебе лишь. На чужбине среди бесконечных дорог верю я, что ступлю на знакомый порог. Дома, где меня ждут, как и прежде, там, где юна весна и надежда. Незаметно проносятся быстрые годы, но вдали ожидает мой остров свободы, где я выйду под вечер к прибою, морем черным все раны омою. Слава Украине!